путь камина. Камин необходимо подать в окно. И такие задачи выполняем. Вытягивать, да? Ну да. Помочь этому голове. Так что и вот такие ситуации бывают. Не всегда все легко и просто и гладко проходит. Всем удачного дня, ждите следующих видео, фото с отчетов этого объекта. Сейчас внутри покажу, как что будет выходить. Вот, подняли. Это его место, там дымоход пойдет. Ну, ждите, будет интересный проект. Ждем дымоход, потом приступим к монтажу. Всем отличного дня.